Сегодня будем разжигать костер подручными средствами. Постараемся даже с одной спички. Ну, если получится, конечно. Это если у вас нет с собой ни топора, ни пилы. Нож обязательно. Значит, сначала нужно заготовить хворост. Хворост берем по возможности еловые, нижние веточки. Чем больше елка, тем лучше. Нижние ветки всегда сухие. Если они обросли мхом, вообще будет очень великолепно. Вот. Заготавливаем хворост. Почему нижние ветки? Потому что при выпадении осадков вся вода остается на верхних, на нижние, как правило, не попадает, не затекает, потому что лапы хорошо держат воду. Причем, когда мы заготавливаем хворост, обращаем внимание на то, как ветка ломается. Если она хрустнула, то она нам подойдет. А вот если она вот так вот начинает загибаться, это не говорит о том, что она сухая. Она может быть влажноватая. Нам для того, чтобы наш костер разгорелся очень хорошо и быстро, нужно идеально сухой. Вот эта вот ветка вот в принципе подойдет, но она слегка сыроватая. Так, пойдем дальше. Нам повезло, у нас вот здесь вот есть березка. То есть мы наберем с нее бересты. Кстати, березовую кору, когда берем, тоже толстая не нужна. Надо, чтобы вот желательно, чтобы она вот была тоненькими лохмотьями, да. Она будет намного лучше гореть. Вот. Также вот еловая ветка в смоле. Смола очень хорошо возьмется. То есть мы ее тоже берем с собой. Так, теперь мы пойдем заготавливать, хвороста мы наломали, пойдем заготавливать веточки потолще. Так, значит, мы с вами заготовили хворост, заготовили более-менее средней толщины палочки для того, чтобы начать разводить костер. Значит, прежде чем мы будем разводить костерок, немножко топчем снег. Вот. Разгребем, так скажем. Теперь нам надо сделать подушку, потому что снег будет протаивать быстро и будет проваливаться. Из более толстых веток мы делаем типа настила. На него будем уже впоследствии ложить хворост. Стоп. Камера, стоп. Так, вот подушечку мы более-менее сделали. Теперь займемся подготовлением хвороста. Выбираем самые тоненькие. Накладываем их поэтично. Значит, костер желательно накладывать сразу, сколько у вас есть. Не по чуть-чуть зажгли и потом подкладываете. Желательно наложить его сразу. Почему? Потому что появляется тяга у костра. И костер быстрее займется. Значит, выкладываем хворост. Начинаем хворост, потом потолще, потолще и потолще веточки. Более толстые идут наверх. Стоп, камера. Вот еще хотел обратить внимание. Вот очень хорошая вещь, вот этот мох. Видно, да, хорошо его? Он очень хорошо горит.
Вот если такой мох есть на веточках, на сухих, это однозначно можно использовать даже как береста. Значит, мы его туда снизу подкладываем. И так, там по пути мы уже приготовили бересту. Она нам попалась. Мы ее закладываем в основание, но не трамбуем. Если ее страмбовать, эффекта не будет. Она будет плохо гореть. Вот. Сейчас самый ответственный момент будет. Это постараться зажечь костерок с одной спички. Ну, Михаил Юрьевич, спички у вас, наверное, мои? Ага. Спички вот сразу показываю, они с 905 года. Я честно говорю, им лет, наверное, ну 10 точно. Кстати, вот эта палочка со смолой. Ее, вы заметили, я ножом вообще не пользовался. Ее мы тоже ложим в район бересты. Вот она смола. Когда загорится смола, ой, береста вернее, смола начнет плавиться и загорится. Ну что, попробуем, выберем волшебную спичку. Да, кстати, поддувает ветерок. С утра был, наверное, метров 20-30 в секунду. Обычно я делаю вот так. Поджигаем. Береста не очень хочет у нас гореть. Но будем надеяться, что загорится. Вот. Костер мы, в принципе, не очень большой соорудили. Но для того, чтобы появилась тяга, его уже такой высоты достаточно. Ну вот и, как видите, уже хворост занялся. То есть все действие произошло с одной спичечки. В принципе, вот костер у нас заработал. Супер. Теперь можно будет уже и более толстые бревна подкладывать. Желательно начинать их подкладывать. Сейчас вот он еще чуть побольше разгорится. Все можно, в принципе, будет уже подкладывать. Но костерок мы с вами разожгли. Все, спасибо за внимание.